Сегодня все пациентские организации Украины собрались возле Министерства финансов, которое несет прямую ответственность за то, что в Украине умирают 1608 украинцев от отсутствия лечения. Именно эти люди подписывают документы, которые вычеркивают нас из бюджета нашей страны и по сути из жизни. Мы хотим прекратить эту вакханалию и остановить этот цикл. Именно это министерство уничтожает все программы лечения по своим формам. Они считают, что не целесообразно лечить украинцев, а целесообразно делать ремонт в этом министерстве. Мы требуем, чтобы они пересмотрели свою финансовую политику и из экономии средств спасли всех этих украинцев. По сути, только впервые в Украине заявляется, что есть министерство, которое всегда отвечало за то, что умирают люди. Это Минфин ни здравоохранение, никакие другие министерства не уполномочены росчерком пера уничтожать такое количество украинцев. За 10 дней в Украине умрет 16 тысяч людей по одной простой причине. Они придут в больницу и у них не будет таблеток. И мы хотим сегодня в 2 часа дня здесь встретиться с ними и спросить, по какой такой человеческой формуле они решили, что мы должны умирать. Мы здесь демонстрируем положение вещей, когда эти люди каждый день идут на работу, переступая через наши жизни. Мы хотим, чтобы это прекратилось, чтобы уважение и ценность человеческой жизни было выше всего в этой стране и было приоритетом номер один. Не было бы ни в одной программе лечения дефицита, ни в онкологии, ни в сахарном диабете, ни в туберкулезе, ни в гепатите, ни в, в спире. Люди бы жили. Но на сегодняшний день Министерство финансов занимает категорическую позицию. Объясняю. Мы не можем, это нецелесообразно сегодня лечить украинцев. Мы считаем, что, ну, во-первых, это античеловеческая позиция, и она нарушает наше простое право. Да я хочу жить в этой стране, не умирать. Я хочу, чтобы такие же люди, как я, жили. И все, кто приходит в больницу, получили лечение. Это базовое право на жизнь человека. И сегодня все пациенты, всех э, заболеваний находятся под угрозой. Под угрозой будут ли они получать сам препарат потому что Министерство финансов выделяет сумму, та, которая была в прошлом году, в лучшем случае, а этого недостаточно, это катастрофически мало. То, что касается людей, живущих в СВИЦПИ, людей, болеющих туберкулезом, это не только возможность препараты жить, но это также возможность гражданам Украины не Туберкулез передается воздушно-капельным путем, мультирезистентные формы. И людей, с болеющим нужно лечить, чтобы самим оставаться здоровым. И сегодня мы не говорим, мы кричим министерству финансов, что деньги на здоровье наших граждан, на жизнь наших людей должно и будет выпить. Владимир Жириновский украинской Сети выдержал шестистрованный. И мав разъедался в Верховной однако всю инициативу центризировал, перенял Кабинет Министров. І дані кошти були враховані на покриття дефіциту загального бюджету, а не були направлені на фінансування даної потреби. Питання залишилося відкрите. Що далі робити? Ми підійшли до цього питання скрупульозно. Ми проаналізували державний бюджет всі програми і винайшли можливість, де, на нашу думку, є реальні шанси зекономити без відповідних втрат для цих програм. Тобто програми як виконувалися, так і будуть виконуватися, але якби є можливість поекономити. Ми розуміємо, що в державному бюджеті всі програми є важливими і актуальними. Але ми маємо правильно розставляти акценти, пріоритети. Деякі програми можуть фінансуватися в менших розмірах, а деякі програми потребують фінансування в повному розмірі, тому що невиконання тої чи іншої програми має відповідні наслідки. В даному випадку ми говоримо про закупівлю ліків. Ми розуміємо, що якщо ліки не будуть закуповані, то відповідно люди будуть хворіти або навіть деякі люди не виживуть. Це, це втрата життя.